Визит Рианы в один из баров тайского острова Пухет обернулся для его хозяина крупными неприятностями. Дело в том, что хозяин заведения устраивал в нем незаконное эротическое шоу. Ну а 25-летняя звезда, в свою очередь, весьма откровенно описала все это дело у себя в Твиттере. Теперь несчастному тайцу предстоит провести месяц за решеткой и выплатить штраф в размере 1900 долларов. Помимо этого, Риана привлекла внимание тайской полиции и к другому незаконному эпизоду. Не так давно в инстаграме певицы появилось фото с забавой главным зверьком под названием Толстый Лори. Это редкий примат, занесенный в Красную Книгу. После чего местная полиция организовала рейд по району, где отдыхала звезда и задержала людей, собиравших с туристов деньги за фотографии с редкими животными. Ну а пока Риана защищала тайский закон и братьев наших меньших, Мадонне было не до смеху. Совсем недавно в одном из американских кинотеатров на примере картины «12 лет рабства» поп-королеве сделали замечание из-за того, что она писала смс-ки во время сеанса. Однако певица отреагировала очень резко заявив, что ведет деловую переписку, а ее соседка – поработительница. На этом дело не закончилось. Узнав об инциденте, генеральный директор Техасской сети кинотеатров объявил, что отныне Мадонне наложено вето на посещение его сети. Причем до тех пор, пока певица не принесет публичные извинения. Однако пока артистка хранит молчание и, скорее всего, оправдываться не собирается, так как кинотеатров в Соединенных Штатах предостаточно. Причем есть и те, в которых можно не просто отсылать смс, но и даже разговаривать по телефону. Добро пожаловать, Марш!